Отзвуки серебряного ветра. Мы будем. Выбор Иар Эльтерус. Иногда, чтобы победить, нужно проиграть. А иногда и во все умереть. И даже душу отдать за другие своя. Командор в конце концов осознает, что должно быть сделано, надо умереть, чтобы выжить, и уйти, чтобы остаться. Тогда Орден все равно будет. Не только в галактиках, во вселенных. Заходите на сайт audiofy.ru, кидайте любой текст в форму и через несколько минут получайте аудиокнигу этим голосом или любым другим с помощью искусственного интеллекта.